Здесь я покажу интерьер комнаты. Сейчас я подойду в дальний угол, чтобы можно было видеть всю комнату. То есть вот видно, что у нас пол полуматовый, тоже такой цвет под император. Здесь лежит керамогранит. На стенах у нас вот такие вот обои. Соответственно, дерево тоже коричневое, тоже матовое, поэтому нигде глянца никакого нету. И при этом, когда мы отдыхаем, соответственно, у нас идет глянец на камин. Мне кажется, что это будет немножко вычурно. Вот, сейчас я покажу поближе, как у нас сделано. Вот здесь вот видно, да, что лучик у нас играет. Вот, при этом на ощупь, если мы будем смотреть на ощупь, то на ощупь у нас ничего здесь не чувствуется. Сошлифовано, не видно. Но при этом вот на отражении есть небольшое блюдце. И при этом это на уровне глаз, то есть камеру я держу сейчас перед своими глазами. И, соответственно, когда человек заходит в дверь, он видит это блюдце. Если вот выйти в коридор, соответственно, человек заходит в комнату, и у него блюдце это играет. Ну и, соответственно, кому же это будет нравиться. Точно так же, когда мы из сауны выходим, у нас точно так же здесь играет блюдце. Соответственно, это будет каждый раз напрягать заказчика и нервировать. А я буду страдать от икоты. И вот здесь вот видно нашу трещину. Вот она вот такого вот. Такая вот неприятная у нас трещинка. Ну, здесь она уже практически на нет сошлась. Здесь ее практически не видно. Единственное, вот сверху она тогда не сильно видна. Здесь вообще у нас, по-моему, сантиметров 7 находится. Вот такая многострадальная у меня плита из императора. Надеюсь, что состарить у меня получится. И, соответственно, у нас, да, во время старения у нас не будет такой явной полировки. Соответственно, на ощупь у нас все это дело не чувствуется, не будет чувствоваться. Вот, но при этом отражения такого явного не будет. Она будет матовая, и вот это вот лучик, он будет каким-то образом нивелироваться. При этом вот, например, вот здесь у нас есть паутинка. Так, сейчас попробую фокус настроить. Вот эта вот паутинка вся, которая вот в императоре есть, которую сложно всегда заделать. Вот видно, да, вот сеточка такая матовая, которую трудно всегда отполировать. Она разъедется, разработается, и вот все вот эти вот трещинки, они будут такие фактурные, хорошие, красивые. При этом вот кварцевые все вот эти вот жилки, вот эти, они проступят наружу, потому что кварц более плотный. Вот, соответственно, я думаю, что это будет очень хорошо. Вот такой вот у нас проблемный объект. Кстати говоря, будет интересно узнать о ваших каких-то проблемах, которые случаются на объектах, узнать, как вы, собственно говоря, их решаете, что с такими штуками делаете, как вы выходите из ситуации, были ли у вас какие-то сложные ситуации, из которых вам удалось выйти победителем. Буду рад, если поделитесь и напишите об этом в комментариях. Вот, так что все, до встречи. Подписывайтесь на видео. Если вам нравится мой нестандартный подход, то ставьте лайки. И все, пока. До новых встреч.